Храп, сам звук, он не опасен. Но это признак сужения дыхательных путей, биения их стенок друг от друга, а они могут не просто сузиться, а полностью спасться. И у человека возникает пугающая такая остановка дыхания. 10, 20, 30 секунд, минуту. После чего следует громкое всхрапывание. Вот это уже не просто храп, это остановка дыхания во сне, фактически эпизод удушья, связанный со спадением дыхательных путей на уровне глотки. Потому что это такой, и они спались. И пока мозг спит, он посылает дыхательные импульсы. Со стороны так выглядит. Человек пытается дышать, но у него ничего не получается. И только когда упал кислород, и это подбудило мозг, человек просыпается, громко всхрапывает, но как только надышался, насытился кислородом и заснул, все опять то же самое. И у человека бывает 300, 400, 500, 600 остановок дыхания за ночь. Рекордсмены у меня 8 часов спят, из них 6 часов не дышат.